Радиоэлектроника для чайников. Объяснение человеческим языком. Познайте азы электроники от усилителей до светочувствительных элементов. Авторы: Гордон Маккомб, ведущий колонки по робототехнике в журнале «Серво», Эрл Бойсен. Продолжение. Часть первая. Начало электроники. Снова ты своим дурацким стереосигнализатором. Ты его когда-нибудь закончишь? Нет, чтобы заняться чем-нибудь толковым, найти человеческую работу или поменять на кухне краны, или... Да заткнешь ты этой штуке глотку, наконец. В этой части говорите, что всю жизнь мечтали познакомиться с электроникой поближе, но не знали, с чего начать. Тогда вы оказались в нужное время, в нужном месте. В следующих главах будут освещены фундаментальные основы электроники и физики электронов, что они собой представляют и почему следует о них знать. Однако не стоит беспокоиться, вам не придется умирать от скуки над научными трудами по теоретической физике. Мы подадим основные положения и правила в виде легко доступном для усвоения. Кроме того, здесь же вы ознакомитесь с простыми рекомендациями по безопасности. Электроника – забавная вещь, но только в том случае, если вы не обожжетесь, не поджаритесь на электрическом стуле и не заедете себе в глаз взбесившимся резистором. Глава первая. От электронов к электронике. В этой главе разъяснение роли электронов, проводников и напряжения, вопросы генерации электричества, некоторые электронные компоненты, соединение отдельных компонентов в электрическую схему, знакомство с некоторыми инструментами электроники, единицы измерения, закон Ома. Когда вы включаете поутру кофеварку, вы используете электричество. Когда вы щелкаете кнопкой на телевизоре, чтобы просмотреть повторный показ сериала «Секс и город», опять же, вы снова так или иначе задействуете электричество. Поскольку вы используете электричество и электронные устройства постоянно, вам, наконец, становится любопытно попробовать собрать какую-то безделушку самому, в скобках, или самой.
Отлично, но перед тем, как вы сможете окунуться в мир проводов и батарей, не помешает узнать, откуда взялся корень электро в словах электричество и электроника. В этой главе вы узнаете все о том, как электроны служат для образования электричества и как обуздать это электричество в целях освоения основ электроники. Вы также познакомитесь с инструментами и компонентами, с которыми позже будете забавляться в главах 14 и 15. Что же такое электричество? Как и множество вещей в нашей жизни, электричество сложнее, чем может показаться на первый взгляд. Должно одновременно совпасть множество условий, чтобы между вашей рукой и железной ручкой двери проскочила искра или появилась энергия, чтобы можно было включить новейший суперкомпьютер. Для понимания того, как работает электричество, будет полезно разбить столь общий вопрос на частные. Что такое электрон? Электрон представляет собой один из основополагающих кирпичиков, составляющих природу. Электроны, в кавычках, приятельствуют с другими такими, в кавычках, кирпичиками, протонами. Как первые, так и вторые очень малы и содержатся в общем, во всем на свете. Мельчайшая частичка пыли содержит миллионов электронов и протонов. Так что можете представить, сколько же их содержится в каком-нибудь борце сумо. Электроны и протоны имеют равные, но противоположные по знаку электрические заряды. У электронов отрицательные, а у протонов положительные. Противоположные заряды всегда притягиваются друг к другу. Вы можете продемонстрировать самому себе подобное притяжение, сблизив пару магнитов. Если ближайшие концы магнитов представляют собой разные полюса, то они моментально встретятся и приклеятся друг к другу. Если же концы будут с одним и тем же по знаку полюсом, то они отшатнутся друг от друга, как политики после горячих телевизионных дебатов. Таким образом, поскольку электроны и протоны имеют разные знаки, они притягиваются друг к другу. Это притяжение действует как клей на уровне микромира, скрепляя собой всю материю Вселенной. Хотя протоны относительно статичны, об электронах подобного не скажешь. Они весьма ветрены и не собираются сидеть на одном месте. Они могут и чаще всего так и делают, перемещаться между объектами, например, пройтись в сухую погоду по ковру и остановиться на стальной дверной ручке. Электроны, бегущие между этой ручкой и вашей ладонью, вызывают искру, которую вы сможете увидеть лишь иногда.
но определенно почувствуете всегда. Молния тоже состоит из цепочки движущихся электронов. На этот раз они перемещаются между тучами и землей. Все это примеры неприрученной дикой электрической энергии. Перемещение электронов по проводникам. Как перебегают электроны из одного места в другое? Ответ на этот вопрос приоткроет еще одну частицу электрической мозаики. Чтобы перемещаться, электроны используют так называемые проводники. Таким образом, электричество представляет собой нечто иное, как направленное движение электронов в проводнике. В качестве проводников может выступать множество материалов, но один из них предпочтительнее других. Электроны передвигаются значительно легче по металлам, чем по пластику. Вообще, хотя в пластмассе они им будут перемещаться вокруг своих приятелей протонов, им куда приятнее сидеть дома, чем куда-то бежать. Но в металле электроны вольны двигаться куда захотят. Можно провести аналогию между свободными электронами и в металле и камешками, брошенными на лед. Электроны скользят сквозь металл, как по льду, а вот пластик – изолятор. Больше напоминает песок. Камни вряд ли сдвинутся далеко от того места, куда упали, как и электроны внутри пластмассы. Так какие же материалы представляют собой хорошие проводники, а какие хорошие изоляторы? Обычно в качестве проводников используют медь и алюминий. В скобках чаще медь. А в качестве изоляторов, как правило, выступают пластмасса и стекло. Мерой способности электронов перемещаться по материалу служит сопротивление. Медный провод большого диаметра имеет меньшее сопротивление, потому электронов медный провод большого диаметра имеет меньшее сопротивление потоку электронов, чем провод из той же меди, но меньшего диаметра. Вам стоит как следует уяснить для себя смысл сопротивления, потому что каждый проект, связанный с электроникой, включает в себя резисторы. Резисторами называют элементы с определенным сопротивлением, которое помогает контролировать поток электронов в проводниках. Напряжение, движущая сила. В предыдущих разделах пояснилось, как электроны двигаются и почему в проводниках они передвигаются более свободно. Но для того, чтобы они перемещались от одного места к другому, нужно какое-то воздействие. Это сила,
действующая между зарядами с разными знаками, называется электродвижущей силой или напряжением. Отрицательные электроны двигаются к положительному заряду посредством проводника. Помните, как Бенджамин Франклин запускал в шторм воздушного змея? Электрическая искра, пробежавшая по змею, помогла ученому сообразить, как двигается электрический ток. В этом случае электроны прошли по мокрому от дождя шнуру, который служил проводником. Если попробовать проделать тот же фокус с искрой, но при сухом шнуре, то у вас не получится ничего даже близко похожего. Напряжение представляет собой разность электрических потенциалов между отрицательно заряженными тучами и Землей, которая и гонит электроны вниз по шнуру. Ни за что не пробуйте повторить эксперимент Франклина сами. Запуская воздушных змеев в грозу, вы играете с молнией, которая может в мгновение ока превратить вас в кусочек тоста. Что происходит с протонами? Вы могли обратить внимание на то, что мы практически ничего не говорим о протонах, хотя они, как и электроны, представляют собой элементарные заряженные частицы, только с противоположным знаком. Мы фокусируем свое внимание на электронах, прежде всего потому, что они значительно более подвижны, чем протоны. В большинстве случаев именно электроны двигаются по проводнику, и именно их отрицательный заряд представляет собой электричество. Однако в некоторых случаях, например, в батареях, положительные заряды также перемещаются по проводнику. Для объяснения этого процесса вы должны узнать, что такое ионы, атомы, электрохимические реакции и, возможно, даже рассмотреть гипотезу о, в кавычках, дырках, широко используемую в полупроводниковой физике. Однако, поскольку для выполнения задач, с которыми вы столкнетесь в этой книге, открывается скобка, да и в большинстве любительских проектов тоже закрывается скобка, вам не обязательно владеть теорией в столь полном объеме. Мы оставим более сложные выкладки Эйнштейну и займемся поближе одними электронами. Обычный ток, в отличие от реального тока. Первые исследователи полагали, что электрический ток представляет собой движение положительных зарядов. Поэтому они описали явление тока как поток положительно заряженных частиц к отрицательному потенциалу. Только значительно позднее эксперименты доказали само существование электронов и определили, что это они двигаются от отрицательного к положительному потенциалу.
Однако традиция осталась в силе, и с тех пор движение электрического тока на всех схемах показывается стрелками в противоположном реальному потоку электронов направлении. Поэтому обычный ток предоставляет собой в скобках условное движение заряженных частиц от положительного к отрицательному и потенциалу к отрицательному потенциалу, и этим противоположен току реальному. Важная объединяющая теория. Электроны, проводники и напряжение. Предположим, у вас есть отрезок провода, в скобках проводник, и вы хотите присоединить его к положительному выводу батареи, а другой его конец к ее отрицательному выводу. В этом случае электроны потекут от отрицательного потенциала к положительному. Этот поток электронов и является электрическим током, то есть соединение в одно целое электронов, проводника и напряжения позволяет получить электрический ток в той форме, которую можно так или иначе использовать. Для того, чтобы помочь вам описать то, как тип проводника и величина напряжения влияют на электрический ток, мы сочли удобным провести аналогию с тем, как давление воды и диаметр трубы влияют на поток воды по этой самой трубе. Увеличение давления воды заставляет протекать по трубе большее ее количество. Это явление аналогично увеличению напряжения, которое приводит к усилению электрического тока в связи с тем, что большее количество электронов принимает участие в направленном движении. Использование трубы большого диаметра также позволяет пропустить по трубе больше воды при одном и том же давлении. Этот эффект можно сравнить с использованием провода большого диаметра, который позволяет электронам течь без препятствий при одном и том же напряжении, опять же приводя к большому электрическому току. Откуда берется электричество? Итак, мы уже знаем, что электричество появляется тогда, когда напряжение в проводнике создает электрический ток. Однако где же берется нужная энергия? Когда вы соединяете отрезком провода выключатель и электрическую лампочку, существует множество различных источников электричества, от старых добрых фокусов типа, в кавычках, пройтись по ковру и дотронуться до дверей ручки, и до современных солнечных батарей. Но чтобы упростить изучение данного вопроса, мы рассмотрим только 3 их типа, которые вы в подавляющем большинстве случаев и будете применять на практике. Батареи,
обычные бытовые розетки и солнечные батареи. Батареи. Когда другие уже устали, они все еще полны энергии. Для генерации положительного напряжения на одном выводе электрической батареи и отрицательного на другом используется процесс электрохимических реакций. В батарее заряд создается помещением двух разных металлов в определенный тип химического вещества. Поскольку перед вами отнюдь не учебник по химии, мы не будем углубляться в особенности работы батарей. Просто поверьте, что именно такая структура служит для получения напряжения. Батареи имеют два вывода. Открывается скобка. Выводами называются металлические площадки на концах батареи, к которым подключаются провода. Закрывается скобка. Не сомневаемся, что вы часто используете батареи для питания электричеством переносных устройств. Например, фонарика. В фонаре от лампочки отходит два проводка, которые подключены к соответствующим выводам батареи. Что же происходит дальше? А вот что. Напряжение толкает электроны через провод от отрицательного вывода батареи к положительному. Электроны, движущиеся по проводу, проходят через нить накала электрической лампочки и заставляют ее светиться. Благодаря тому, что электроны двигаются только в одном направлении, от отрицательного вывода батареи к положительному, электрический ток, генерируемый батареей, называется постоянным током. В скобках на схемах часто обозначается DC – Direct Current. Он является противоположностью переменному току, который мы рассмотрим в следующем разделе, где речь пойдет об электрических розетках. Проводки, идущие от лампочки, должны быть подключены к обоим выводам батареи. Это позволяет электронам двигаться от одного из них к другому, проходя через лампочку. Если не создать с электроном подобную петлю из проводников, то они не смогут течь вообще. Тепличные условия, электрические розетки. Когда вы включаете лампу в электрическую розетку на стене, вы используете то электричество, которое выработала электростанция. Последнее может быть расположено на дамбе, на реке или получать энергию от другого источника, например, атомной электростанции. Чаще всего, однако, используют процесс сжигания угля или природного газа. Направление, в котором текут электроны, меняется 100 раз в секунду, то есть они совершают одновременное движение 50 раз в секунду. Такое изменение потока электронов называется переменным током, в скобках AC. Alternative Current.
Изменение направления тока с возвращением к первоначальному направлению представляет собой цикл или период. Количество таких периодов переменного тока в секунду называется частотой и измеряется в специальных единицах, герцах, в скобках ГЦ. В странах Европы используется частота, равная 50 Гц, а в Северной Америке 60 Гц, то есть электроны меняют направление своего движения 120 раз в секунду. Электричество, вырабатываемое гидроэлектростанцией, получается при вращении водой турбины с намотанным проводом внутри гигантского магнита. Одним из свойств взаимодействия проводников и магнитов является тот факт, что в присутствии магнита при движении проводника в последнем возникает наведенный поток электронов. Сначала эти электроны двигаются в одном направлении, а потом, когда петля проводника поворачивается на 180 градусов, магнит заставляет электроны идти в обратном направлении. Подобное вращение создает электрический ток. Включить вилку в электрическую розетку весьма просто, но в большинстве случаев для ваших проектов понадобится постоянный, а не переменный ток. Если вы хотите пользоваться розетками, то вам нужно будет преобразовать ток из переменного в постоянный. Это легко сделать, если имеется источник питания. Источником питания является, к примеру, зарядное устройство для вашего мобильного телефона. Оно потребляет переменный ток и выдает постоянный, который служит для запитки аккумуляторов. Подробнее о разных источниках питания вы сможете узнать в главе 3. Безопасность. Безопасность и еще раз безопасность. Важно уяснить и решить для себя в каждом конкретном случае, действительно ли вы хотите получать ток из настенной розетки. Использование батарей похоже на игры с милым домашним котенком, а питание от электричества в розетках на приручение голодного льва. В первом случае вам грозят разве что поцарапанные руки. Во втором же вы рискуете попасть на обед целиком. Если вам действительно столь необходимо подключиться к розетке, убедитесь, что понимаете, что делаете. Более подробнее советы по безопасности приведены в главе 2. Что появилось раньше, напряжение или ток? Электрические батареи являются источниками напряжения, которое создает электрический ток. В генераторах гидроэлектростанции возникающий ток создает напряжение. Что же появляется раньше? Этот вопрос напоминает другой известный философский спор. Что появилось раньше, курица или яйцо? Напряжение, ток и проводники возможны только одновременно.
Если к проводнику будет приложено напряжение, возникнет ток. Если этот ток течет по проводнику, значит на концах последнего появляется напряжение. Короче, не ломайте себе голову над подобными вопросами. Простой выбор: переменный ток или постоянный. Какая разница, какой ток использовать, переменный или постоянный? Оказывается, большая. Переменный ток дешевле получать и пересылать по линиям передачи, чем постоянный. Именно поэтому бытовое электричество обычно работает от переменного тока. Всевозможные лампы, нагреватели и тому подобное. Однако для проектов, представленных в этой книге, значительно удобнее применять постоянный ток. Открывается скобка, как и во многих других случаях в электронике. Закрывается скобка. Переменный ток несколько сложнее контролировать, поскольку неизвестно, в каком направлении он течет каждый конкретный момент, в течение каждой конкретный момент. Эта разница похожа на сложности ГАИ во время регулирования двухсторонней трассы с шестиполосным движением по сравнению с переулком с односторонним движением. Из этих соображений в нашей книге в большинстве схем будет использоваться именно постоянный ток. Солнечные батареи. Солнечные батареи представляют собой полупроводниковые приборы. Как и обычные батареи, они имеют проводки, подключенные к их противоположным выводам. Свет, попадающий на солнечную батарею, заставляет протекать в ней электрический ток. Открывается скобка. Такая реакция на освещение является неотъемлемым свойством некоторых веществ и подробнее обсуждается во врезке, в кавычках, причуды полупроводников. Закрывается скобка. После этого полученный ток течет через провода к устройству, к микрокалькулятору или к садовому светильнику около вашей входной двери. Пользуясь калькулятором на солнечных батареях, вы можете продемонстрировать окружающим, что работа устройства целиком зависит от количества света, попадающего на солнечные элементы. Включите калькулятор и наберите на клавиатуре несколько цифр. Открывается скобка, лучше что-нибудь побольше. На весь дисплей, например, сумму подоходного налога за прошлый год. Закрывается скобка. Теперь закройте пальцем окошко солнечных батарей. Открывается скобка. Оно обычно выглядит как прямоугольничек, закрытый прозрачным пластиком. Закрывается скобка. После того, как вы перекроете доступ к свету, цифры на дисплее начнут блекнуть.
Снимите палец с окошка, и они станут контрастными вновь. Следовательно, устройства, питающиеся от солнечных элементов, нуждаются в хорошей освещенности.